И всем привет, друзья! С вами Давид, и сегодня со мной Майк. Всем Его привет. видно, да? Вот Иляй. Всем привет. Мы здесь делаем немножко такой вот... Ничего себе. Он здесь берет палку и потом делает галгалеш. Ну, это типа такая... Галгалеш. Так, короче. Вот здесь у нас здесь такая вот штука. Вот так вот. Красиво, да? Красиво. Блядь, красиво. Тапузина. Короче, вот. Такой вот шортс от Майка. Блин, моя. Вот такой вот шортс от Майка. Вот сзади видно? такой хороший фон. Да. Вот вам, блин, не видно. Вот как вот такой вот. Вот. Вот Иля своей палкой махает. Да? Ну, короче, мы здесь сделали типа такой маленький домик. Мы хотим его процветать, чтобы он был таким вот домиком. Вот такой вот домик. Так что всем Выпустил новое видео. пока! О, кстати, скоро я выпущу видео, как мы с Майком строим другой домик.